Борьбу, провалили щит, дали им разыграться, разбросаться. Вот. Поэтому сегодня закономерно они выиграли. Они больше хотели, Спасибо да? Ну, анализ точно, что будет кратким сегодня. Как и чемпионат непредсказуемый. в тот раз мы обыграли Черкассы, мы сделали сюрприз. Вот. В следующий раз, наоборот, черкасы настроились и сделали сюрприз нам. В плане настроя на игру, в плане организации очень сильно смотрелись хорошо. <клес> у них состав и такси-то чем наш. И мы сильные команды. А сегодня у нас не было команды. Мы сегодня проиграли щит. 16 подборов проиграли. Плюс сумасшедший процент э, с игры черкас. Будем разбираться, у нас сейчас идет небольшой спад. Будем разбираться в наших ситуациях, тренироваться, и будем стараться составлять конкуренцию. Сейчас, с чем связан спад, как вы считаете? Ну, середина я... сезона, и я недоволен чуть <къех> задней линией первыми номерами в организации игры нападений. Будем разбираться, общаться с игроками выводить их на прежний уровень, на который они могут играть. То есть они сегодня показали процентов 20-30 тех элементов. И индивидуальных, и командных, которые могут улучшить, и они показывали то, что они могут лучше играть. Поэтому все живые люди сегодня более мобильный состав у Черкас. У нас, к сожалению, один-два-один один человек выпадает, и у нас уже начинаются проблемы. Поэтому будем разбираться, искать выходы с этой ситуации. сьогоднішньої гри. Що що було, зі, було з Ну і, власне, як Во-первых, хочу поздравить руководство клуба, Всіх болельщиков, всех игроков, с победы на тяжелого несмотря на счет, потому что команда хорошая. Что касается игры, я думаю, это прежде всего мы повернули благодаря защите. Пропу пропустили 69% гол за это, я думаю, очень хороший дал нам задел, чтобы мы выиграли игру. Сегодня показал блестящий по Доволен довольно собой, собственно говоря, своей игрой. Ну, лично я доволен, а вообще, как я сыграл, это уже судить тренер, получил mm -hmm. шанс. Надеюсь, воспользовался ним. Okay. Спасибо большое. Спасибо. Максим Херсон, главный тренер баскетбольного клуба Максим Сергеевич, ваш комментарий сегодняшней игры. Ну, в первую очередь, с перемогой, конечно, и прокомментируйте этот матч. во-первых, хочется поздравить всех с победой. Я думаю, что сегодняшний матч понравился болельщикам. Это самое главное, потому что именно для них мы играем. И для такого болельщика всегда хочется играть лучше и лучше. И э, очень доволен тем, что мы сделали выводы из последней там, где у нас была отличная защита, но отвратительная просто постановка спины, борьба на подборах, то сегодня с этим. То есть мы сделали ошибки, уже не повторили. Сделали и анализ и не повторили тех ошибок, которые были в Николаеве. Сегодня проиграли всего лишь 7 подборов на своем щите. Как бы считаю, что это показатель хороший. Выиграли, уверен, благодаря защите и благодаря хорошей постановке спины и борьбе на чужом щите, потому что 17 подборов. И очень тяжелый, судя по всему, матч Южного. Доволен, в каком настроении команда подходит? Ну, конечно, доволен. После такой игры, во-первых, сейчас игрокам сказал в раздевалке, что именно такого баскетбола мы давным-давно ждем. И вот такой же был баскетбол в первой половине с Крымбасом, когда мы здесь играли. Но ну, там не хватило на 40 минут, ну и соперник, наверное, помощнее. Да? Вот, сегодня получилось, что и все молодые игроки были задействованы. Самое главное, что молодые игроки были задействованы в тяжелые моменты на площадке. И они не подвели, вышли, сыграли уверенно, надежно. Где-то кто-то даже наоборот добавил, не просто удержал счет, а наоборот добавил команде. Я его очень доволен. Сейчас единственное, немножко волнуюсь. Саша связался плохо. восстановиться до южного. Вот так в целом все Но настроение, конечно, отлично.